Відкриваємо гаманець, відкладаємо на комунальні платежі, їжу, інколи ліки, інколи одежу, рахуємо залишок, отримуємо суму на відпочинок. Звичайно, в кожній родині свої додаткові статті розходів типу кредитів чи обов'язкових покупок витрат. Але в більшості своїх отой залишок на відпочинок стає міфічним. Що собі змогли цього літа дозволити слов'янці? Цікавились ми у перехожих, отримуючи здебільшого передбачувані відповіді на 1300 в місяць. Далеко не. поедешь. по нынешним временам какой вид отдыха можете себе позволить? Я? Да. Он озеро и хорош. И хороший. Хорошее соображение экономии. Нет, соображение здоровья. Тоже хорошо. Мы вообще беженцы, поэтому мы дальше никуда. Мы беженцы. Сидим тут, вот время проводим. Понятно. А отдых никакой. отдыхе вообще речь не Да, тут не об этом. Переселение с разбитого первомайска Луганской области никакого, никакого отдыха. отдыха. А мы из Горловки. Вы из Горловки. Кто-то на озера. Никуда. Никуда. Из-за денег или просто нет желания? Да, в общем, и... все связано с другим. одно. Строить. Огород. То есть загорели на огороде? Да. Ну не то чтобы огород. Ну вот к маме в гости приехали. Ну и все, курорт. И все. Завезли песок. И огород. Вы где отдыхали? Самый там Примитивный. Раз. Ну, мы отдыхали в Израиле. Это мы поехали туда, потому что при, по приглашению, и они оплатили нам дорогу. Mm -hmm. И поэтому позволили себе. А так, нет. За то, что мы зарабатываем, мы не в состоянии даже... Элементарный отдых. Если бы вот такой оказии счастливой не произошло, где бы отдыхали? Многие примитивно, говорят... Примитивно, примитивно. На речку, uh -huh. на ставок. Дальше нет. Рекомендую всем ходить в танцевальный клуб «Грация». Отвлечение, отдых. То хобби. есть у вас отдых, хобби, хобби. – это танцы. Да. Именно в «Грации». Да. Понятно. А, если этот вид отдыха, получается, ну, по карману, то остальные виды отдыха не по карману. Честно, просто не было времени. Мог бы предположим, но не сильно хочется. У нас такая природа, что уже просто не хочется никуда. Понятно. Ну а по финансам? Ну... Ух. В пределах Украины, думаю, можно потянуть. В этом году мы позволили себе еще на маленькую кубу поехать. А так как раздают повестки, мы не позволяем себе никуда поехать. Понятно, старайтесь быть здесь. А? Да. Ну а в принципе, насколько вот прикидывая возможности своего кошелька, предполагали, куда можете поехать? Ну, в Крым, в Турцию, в Болгарию. Что кошелек позволил? Нисколько. Вообще нисколько. нисколько. А как же переключаетесь от работы на какой-нибудь а мы уже ход? не работаем на пенсии. Тот отдыха по нынешним временам можете себе позволить? Сидеть дома. И все. И все. А как же поездки? Это безопасно. Тоже вариант. А ну там хотя бы на курорт. Или вот некоторые говорят, и мы и в сад не то есть денег на поездки никакие нет? У меня нету. У меня получаю минимальную пенсию, меньше тысячи, угу. 949. И как на такие деньги можно поехать куда-то отдохнуть? Все, а и вот я не могу. Не Конечно нет. Дома стоит у меня баля, налито полна воды, залезла, скупалась и весь отдых.